Сегодня прошло очень плодотворное, очень полезное мероприятие. Оно направлено на сохранение татарского языка и, главное, для духовности нашей, конечно, молодежи, о которой мы очень беспокоимся. Музыкант, являюсь участником. Вечер, меня зовут Эльвира, я работаю в зообизнесе. Работаю в сфере торговли. На сегодняшнем вечере Мухаммад Аль-Рошд нам рассказал, каким образом сохранить татарский язык. Россияне или тогда советские граждане, и мусульмане, и русские не знают русский язык, и старался искать Коран на русском языке, не нашел, попросил Аллах Субхану ва Тааля помочь мне переводить Коран на русском языке. Я начал искать помощники через эти востоковеды. Ни один говорит: ну что вы, о чем говорите, ну что у нас Крашковский, больше никаких, никто не может, и тем более тогда был коммунизм. Попросил Аллах Субхану ва Тааля: Аллах, ваши русские и татары, и мусульмане, кавказы, и среднеазии не знают вашу религию. И вы не имеете права судить судный день, потому что к ним не дошла ваша религия. В Коране написано: «Вама кунна муаддибина хатта наб'ата расула». Аллах говорит в Коране: никогда не накажем нации или умма, которые наша религия не дошла к ним. И искал, и случайно встречался Валерия Порохова, если вы слышали такое имя. Сначала, конечно, она говорит: ну что вы, Коран, коммунизм сейчас нас обсудит, нас арестует и так далее, и так далее. Сказать, кто идет Аллах, Аллах его защитит. Не волнуйтесь. Конечно, это много времени вошло, но занимаясь, пока уговорили ей начинать заниматься, почти 6 лет. В Сирии с помощью десятков ученых арабского мира, с помощью университета Дамаска, факультет шариат, плюс большая библиотека у отца. Мой отец был главный муфти в нашем районе. И с 85 до 97 альхамдулилля раббил аламин, вместе написали эту книгу, которая, альхамдулилля, могу сказать, что она сейчас первая в России по требованности. В магазинах, во всех магазинах и киосках, и в мечетах говорят, например, люди требуют, например, покупают 3-4 штуки, покупают одну другого перевода. Вы живете в России, вы живете среди других, и могу сказать, что Россия, русских не знает свою религию. Как смотрит лицо ислама? Показать образец якобы. Вот посмотрите, исламское государство. Она убивает, уничтожает. Эти, например, христиане, и язычники, и корни и так далее жили 1500 лет в исламской культуре. Никто их не трогал, никто их не изнасиловал, никто их не выгонял. Как будто якобы только первый раз пришла ислам. Ислам во время Мухаммада саллаллаху алейхи ва саллям, эти территории. Эти язычники, и христиане, православные, и католики и так далее. Ислам разрешает, не только так, он защищает церкви, как защищает Коран, церкви, мечети. Ислам, если христианин вас не выгоняет, вас с вами не поднимает руку, не убивает вас, вы должны относиться не только хорошо, ибо добрее, чем они к вам. Это аят Корана. Имейте в виду, вы здесь живете в России. Как вы ведете себя к соседу, он так узнает историю ислама. Если ведете хорошо, красиво, культурно, он знает это сам хорошо. Если ведете себя плохо и грязно, и безпорядок, он говорит: о, такой вот красная религия, зачем такая мне нужна? Вот пошла, так сказать, тема о Коране. Да? А я вам скажу, как литератор, что к Корану, к теме Корана прикасался великий Александр Сергеевич Пушкин, прикасался Сергей Александрович Есенин. Вот несколько строчек из их, значит, стихов. У Пушкина есть цикл стихов «Подражание Корану». Вот отрывочек маленький, я много их наизусть знаю, но вот отрывочек. «О жены чистые пророка! От всех вы жен отличены. Страшна для вас и тень порока под сенью сладкой тишины. Живите скромно, вам пристало безбрачной девы покрывало. Храните верные сердца для нек законных и стыдливых.
да взор лукавый нечестивых не узрит вашего лица. Александр Сергеевич Пушкин. До достижения ими зрелых лет, и будьте верны обязательствам своим, ведь с вас об этих обязательствах и спросят. И будьте верны в мере это тогда, когда вам надлежит отмерить, и вес давайте на весах, которые не лгут. В конечном счете это праведнее и лучше. То есть это касается продавцов, Продавцов. кто работает на Между рынке. прочим, я с Валерия на рынок вышится яблоки. Я смотрю, яблоки, ну, я им дайте килограмм, ну, 3-4 яблоки, 1 килограмм. Я смотрю, не может быть. Я ему сказал, что вы, это не могло быть, это 4 яблоки килограмм, они такие большие. Вера говорит, Мухаммад не волнуйтесь, ладно, Аллах ему накажет. Мухаммад зовут. И поворачивали, он такой, весы, и сразу 700 грамм. И добавили, я ему сказал, что ты делаешь? А это для русских, я сказал, что? Ты смотришь лицо ислама. Приходит этот человек русский домой, увидишь, что он весит килограмм 700, он говорит, черту мусульманам, черту ислам, и никогда не любит мусульман. Если ты обманешь мусульманин, ладно, может простить тебя. А ты обманешь русского, он никогда не простит. Пожалуйста, больше не такие вещи, такие грехи не делай. Да, действительно, а я думаю, что можно обмануть русских. Нельзя обмануть ни русских, ни мусульман. Пожалуйста, больше таких вещей не делай. И ваш Господь повелевает, чтобы поклонялись воединому Ему, и чтобы к родителям своим благодеяли. А если кто-нибудь из них или оба достигнут старости в ваш век, не говорите презрительно «фи» и не кричите на них, а речь ведите достойно с ними. Дальше. По милосердию и кротости души простри крыло смирения пред ними и говори: Господь, пошли нам им милость, подобно той, с которой меня, младенца, они взрастили с колыбели. Господь ваш лучше знает, что у вас в душе, если ваши праведные деяния поистине прощающим к тому, кто лик к нему свой обращает. Дай ближнему все должное ему, и бедняку, и путнику, дай кровь и пищу, но с безрассудностью не расточай. Дальше. Все расточители собратья сатаны, а сатана и Богу своему неблагодарен. Но если же от них ты отвернешься и для себя щедрот Господних будешь домогаться, то с ними кротко говори. И не привязывай ты руку к шее, не вытягивай на всю длину, чтобы не остаться порицаемым за скупость или обнищавшим от напрасных трат. Господь твой щедро простирает, удел тому, кто мил ему, или по мере раздает, ведь знает он и зрит деяния своих слуг. Из страха обеднеть своих детей не убивайте, мы пропитаем их и вас, ведь убивать их великий грех. Не приближайтесь к блуду, ведь это срам и путь к дурному. Не убивайте душу, что Аллах запретный для убийства сделал, иначе как по праву данному Всевышним. А если кто-нибудь убит несправедливо, мы дали ближнему его власть возместить убийцы, но пусть в отместном убиении своем не приступает он дозволенной грани. Ему ведь истина, закон уже помог. Вот здесь очень важный два момента. Важно, первое, что мы должны поклоняться Аллаху Субхану ва Тааля и относиться добром и мягком с родителями. Второй момент написано, что не убивайте свои дети. Кто женат, кто женат и кто замужем, не боитесь рождения детей. Рождается детей, и Аллах дает им ризык с ними. Не говорите, что, например, я не хочу много детей, потому что они бедности. Был такой шейх Ша'рави, дочь вышла замуж, и родили 2 детей. Муж хочет 3, а дочь не хочет. Не хватит нам 2 детей. Он говорит, я будем судить своим отцом. С отцом. Пришли к отцу, и она думала, что отец его будет защищать. Отец будет защищать ее. Они сказали, а почему ты не хочешь 3 дети? Она говорит, ну у нас мало зарплата. А ты что говоришь? Это что, ты кормишь детей? Если, например, ты хочешь, я больна, я не могу, мне врачи запретили, ладно. А ты боишься, не хочешь 3 дети, потому что боится, что бедности. Аллах говорит в Коране, нахну нарзукум айяхум, мы кормим вас и их. И второй аят, мы кормим их и вас. Поэтому все, кто женат, кто замужем, пожалуйста, не боитесь детей. Вы, мусульмане, здесь меньшинство среди большевики. Больше детей и хорошее воспитание, дух ислама, чтобы больше верующих людей в нашей стране. Сейчас вы живете в прекрасные времена.
где все разрешено, демократическая Россия, которая разрешает вам и быть мусульманами, и быть, получить образование. Ваша задача сохранить ваш язык в дух ислама, сохранить взаимное сотрудничество, взаимное понимание, взаимная любовь и между молодежами, что вы были все прекрасные граждане, потому что любить родину – это одна из обязанностей каждого мусульманина. Вы граждане этой страны, уважайте ее закон и заодно уважайте ваши традиции, уважайте родителей, не забудьте ваш язык, не забудьте читайте книги и на русском, и на арабском, и на татарском. Обязательно не забудьте Аль-Коран. Аль-Коран для вас является самый основной, который может содержать вас в дух ислама, в дух культуры, в дух любовь, в дух содружества. Ислам, который поднимали ваши казахи, которые они приняли ислам еще много-много лет назад, 1100 лет или больше. Них без никаких войн, добровольно. Они познакомились с исламом, с Кораном, и сами Булгарии, ваши предыдущие, которые приняли ислам, добровольно. Одна из редких народов, которые приняли ислам добровольно, без никаких особенных усилий. Сами они познакомились с Кораном, познакомились с исламом и приняли эту религию добровольно. Поэтому сохраните, пожалуйста, и особенно молодежь. Не забудьте читать ваши литературы на татарском, на русском, на арабском. И еще раз повторяю, не забудьте читать истории ваших великих вождей, мусульман, татары, которые сохранили вашу религию. Марджани 200 лет. Он нам завещал сохранять татарскую культуру, татарский язык за счет татарской мусульманской религии, прежде всего, за счет татарского сохранения фольклора, языка, само собой. Сегодня уходила молодежь, и у них в глазах была ясность, у них в глазах было понимание, и сегодняшний вечер, он направлен на духовность нашей молодежи, потому что это очень важный фактор для воспитания сегодняшней молодежи и для сохранения татарского языка. Вы знаете, татарской нации никогда не было легко. Возьмите любой период времени. Были периоды времени, когда было очень тяжело, но татарский язык был сохранен, татарские традиции, обычаи было сохранено. И сейчас, в 2018 году, мы собираемся со всеми силами, мы хотим увеличить мероприятия, более их сделать идеологически направленными. И мы видим сегодняшней молодежи, что она нас поддерживает. Это самое для нас главное. 2018 год у нас богат на мероприятия в сфере сохранения татарского языка, а также сохранения ислама. Всех призываем заходить на наш сайт «Штаб Татары Москвы», а также следить за нашими мероприятиями и быть участниками в них.